город Херсон, подвал. Две у нас на подходе. Родильное отделение спустили на 2 первых этажа специально, для того, чтобы ближе быть к бомбоубежищу. Потому что каждый день сигналы воздушной тревоги. Вчера нам пришлось эвакуировать всех беременных, всех женщин, родивших с детьми. 2 женщины, которые находились в родах, им пришлось тоже спускаться по ступенькам и находиться вот в этой комнате. В данном моменте все родильное отделение находится опять в подвале, потому что в Херсоне слышатся выстрелы, попадают в жилые дома. Видите, наша вчерашняя героиня, что она вот, Татьяна, она здесь находилась в родах, сейчас она пеленает своего ребенка. Если нужно оказать какую-то срочную помощь, кесарево сечение, помощь при кровотечении, это, конечно, ставит эту женщину на край. Я видел обращение Путина, что вот он просто мессия, спаситель. То, что он действует как варвар, я другого слова не могу подобрать. Я считаю, что мир должен все это видеть.